Так, всем привет. Как обычно у нас на канале очередная Volvo с проблемами. Стук из мотора. Водитель сказал, что даже мотор этот взорвался по концовке, так до нас и не доехав. Что там внутри взорвалось, пока непонятно. Сейчас будем разбирать, смотреть. Как видим, признаки сырой турбины, это уже говорит о многом. Что антифриз там присутствовал. А это, скорее всего, антифриз, потому что дым был очень белый. Вот. Как это случилось в дороге, кадры я вам сейчас вставлю. Вот сюда. Сейчас вот Сань газанул. Ай, блядь. Понятно тебе, непонятно будет. Блядь, там вся кабина трясется, блядь. Топливо на око или? Как же это все произошло? Да, так что сейчас приступаем к разборке. Сливаем антифриз. Остатки, вернее, уже от антифриза. Если он там есть. Да, если он там еще есть. Скинем клапанную крышку, скинем коллектор, головку. И посмотрим, что там все-таки случилось. Что там такого сильного могло произойти. Ну все, приступаем к работе. Так, ну, сняли, значит, клапанную крышку. На первый взгляд криминального здесь ничего нет. Будем криминал внутри искать. Да, значит, он где-то таится ниже. Охуеть. Все Даже вроде, масло все тряслось внутри. все вроде в порядке. Да, в колодцах даже нет масла. Я тебе больше скажу. Колодцев нет. Колодцев нет. Так, ну распредвал вроде живой. Масло, конечно, тут грязное. Ну, как всегда, на Вольве. Че? Да. Че случилось-то? Чего такого непоправимого? Да, будем смотреть, снимать валы, смотреть, что там случилось дальше. Видим 5-й цилиндр. У нас сырой. Так, прокрутили, наверное, уже почти двигатель 3 оборота. Видимо, в цилиндре попал так сжатие, и мотор больше провернуть не можем. То есть вручную он больше не проворачивается, придется снимать головку так, не выставляя меток. Уж как бы не угробить там остатки. Все, он 3 оборота сделал, на 4-й он отказался. Уперся и все, встал. Назад крутится, вперед нет. Ой, назад ты пошел. Так, сняли ускоромысел. Молоточек. На 3-м цилиндре у нас
Как обычно на выпускном. Клапан не шевелится. От слова совсем. И хули зажал. Все равно. Даже видно, что загнуло. Направляющая здесь по-любому умерла. Сухари тоже умерли. Сухари новые. Ладно, разбираем дальше. Снимаем головку. Вот. Я так понимаю, это у нас клапана были в свое время. Ну, клапана нашли. Головки пизда совсем ушел. Пойдем посмотрим, что там у нас сделало. У меня моя, А? у меня вот это, чтобы не мешало. Че? Нет, вот и Все. Вниз? О, бля. Ебан, рот. Здорово, да. Угу. Че, брусок на где? тут где-то был. Пизда, нахуй, короче. Форсунки нет, стакана нет, Головки нет. головки нет. Все эти, блядь, направляйки все расколоты. Нахуярил, заебись. Да, ебать, короче, попадос нахуй полный. Ну-ка, давай прокладку хоть отдерем. Что, это прокладка, что ли? Угу. Это так. Да. Нихуя тут расхуярилось. Паша сильно ехал. Мощно. Нормально. Наваливал на все бабки. Два? Еще два нашел. Два нашел, два нет. Ну тут еще седел нет. Тогда. Да тут нихуя нету. Давай тряпкой протерем, я сфотографирую, в офис отправлю. Тряпку надо. Так, ну в общем смотрим. Выкинули заявление, он сказал, я, говорит, завтра Третий цилиндр у нас всю пачку бумаги. гильза вся полопалась. Поршень в таком состоянии. Видим, водичка тут бежала. Присутствовала. Бежала хорошо, тут аж намыло уже, блядь. Вот такую хуету. Не знаю, Вот как сейчас посмотрим. смотрим. Что у нас в турбине у нас? Ну, с прошлой недели, говорит, ничего не сыпалось? Только изменилось. Да. Глушак, кстати, тоже снята, там хули полный, наверное, масло антифриза, блядь. Да. Новый глушак сейчас. Кашу. Потому что сюда подъезжал. Хона нигде не осталось. Ну, промажется, ну, тем более из нее. Видим, поршень уже начал прилипать. Почти что. Блядь, раньше у американцев было прожарка глушителя, блядь, как хуйнет он, красный прозрачный, блядь. Так, что за такая специальная функция? Сейчас Да? снимем турбину, посмотрим, Прожарка что там. глушителя, блядь. Аж труба, блядь. до Пострадала красна называется. крыльчатка или нет. Холодная часть у нас сухая. К ней вопросов нет. Кнопочный. Вроде не люфтит, не болтается, Кнопочный но вал, и всё. надо все смотреть. Пых, и все. Вот такие дела сотворились. Вот такие дела.
Опоздал, закопал. На 52,5 зачем побежит дальше. Там полный горный тормоз. Вон что, со всех щелей. О, нифига, он полный. Смотри, он надежно держит. Вот это, да. Красота. Блядь, тут не лей хоть. Не лейка. Блядь, мимо. Сейчас целая вроде, да? Сейчас глянем. Вроде целая, но в этом, в масляном нагаре такая, ну целая вроде. Ну а в чем мне накидало столько дерьма? Вроде не болтается. Она крути меха. Крутится? Крутится? Не длинноногого. Не. Спокойно крутится. Переварил. Ждем вскрытия. Вот такая вот печаль. Пробиты даже там где-то каналы внутри. На видео видно, когда головку переворачивали, отсюда промаш. Основательно бежал антифриз. Так вот. Бывает. Форсунки тоже досталось. Хули тут мясо, просто фарш, блядь. Да, вот такая вот ерунда нас ждет. Сняли поддон. В поддоне вроде криминального ничего не обнаружили. Так, только антифриз перемешался с маслом. Сейчас открутим пластину. Открутим третий шатун. И будем как-то пытаться его вытаскивать. Гильзу там поршнем расперло. Не знаю, как это получится. Пока такие новости. Ладно, продолжаем разборку дальше. Вот механик. Так, сняли. И получается воздушный коллектор. О, Ну, тут клапана держат, да? Видимо, да. Вот у нас половина получается клапанков. О, как там все разрушено, блядь. Да, Наверное, эти где-то. вот они. Вот они. Вот тут их вообще куча, смотри. Вот тут прям мелочь. Нет. Стружечка. Да везде она есть. Ясен хуй. Ничего вот это вот. Че, отмывать как-то надо? Антифриз это хуй. М? Антифриз скурился. Ну, видим. Это же идет через этот. Ебать, Ебать, что такое? Смотри, что. Вот вот так вот третий все цилиндр, разрушено. наверное. Да? Да. Че? И тут шестой, блядь. Видишь, Ивановский. Так вот И это. помалкивал, блядь, все нахуй. Это, блядь, вообще пиздец сколько тут. Многовато, блядь. Сука, водители, блядь, ебать тулю все нахуй.
Ну он же сказал, у него мотор взорвался. Это действительно, наверное, было так. Вытащили поршневую. Вот как видим, та самая злосчастная гильза. Раз трещина, два трещина. Тут уже кавитация пошла. 3 трещины и 4 трещины. Как она еще на ходу не раскололась, непонятно. Вкладыши шатунные в таком состоянии. Если они кончились. Сняли уже пару коренных. Коренные вроде в неплохом состоянии. Коренные вроде как выжили. Как видим, тонинговки на гильзах нет. Начались уже тепловые затиры. Но хон полностью отсутствует. Вот наш злосчастный 3-й цилиндр. Вот кусочек хонинговки остался только внизу, где поршень, получается, у нас не работает. Прямо четкая граница присутствует. Где хон есть, видим, все как блестит. И где его уже нет. Прям четенькая граница. Все гильзы на выброс. Такие гильзы ходить не будут. Будут только жрать масло. Что-то первый еще ничего, да, так? Ой, ебать. Американцам привет! Французам тоже. И тут оборвало, и потом пошло через воздушный во все хули. Сосет же. Вот он шестому вообще хорошо досталось. Ну тут так себе еще. На тебе, ложи. Самый чистый вот этот. О, смотрите. Со втулкой достается. Ух, шет. Мазафака, да. Пойдет, нож кривой. Заезжай сюда. Потому Ты что, грязно. каких выпускных их на 3-то? Чтоб в Москве Чё? не было. На 3-то. В этих нету? Нету? Наши только блок. Взяла. Аккуратно сзади. Газончик, что зайдет? Да. Вилочки, купалаки. Помой велик. Велик помой. Тряпкой. Привет, привет. Молодец. Ух, шет. Это была направляющая. Прилипа. Да. Склеем ее туда засунем. Так, день свежий, проблемы те же. Смотрю, у нас масляное колечко залегло. Оно даже не шевелится. Сидит полностью там в канавке. Сказали, не снимай. Вот в таком состоянии у нас поршневые колечки. Видимо, уже появилась у них выработка. Она прям пальцем хорошо ощущается. Да, ну вот чтоб так на волю залегали колечки, конечно, такого я еще не видел.
Масло подрывало. Ближе к обеду он был, наверное. Съебался, да? Нет, в обед, полчаса. Самый обед. Вот здесь-то вообще пиздец, дурак. Спасибо. Ты знаешь. Что делаешь? Не, вот. Народ просит показать, как люди снимаются. Народ просит? Да. Где был? Паша, там у себя в офисе? Нету у него ключей, оказывается? Здорово. Паша, я искал только что. Спрашивал, по крайней мере. Ну я ему позвонил. Так что это, блядь. Саня, лови. Нахуй, да? Нет, так. Забыл. И съемка идет. Ну да, фиг Съемка. Не молчи давай. Комментируй. Ну ты еще, ладно, ну да, ты там вообще конкретно сидел. Там еще иной раз подбивать какой-то. Да. А, ты кинул, да? Он был в обед, когда мы обедали. Вы все поздно, вы. Глянь, как это такая вещь. Кого? А, нет. Если тебе не трудно, может, Сергей Милиция. Без всяких съемников. Ну, это живая. А вдруг вот у кого-то нету вот такой хуйни, да как? Ну, блядь, понятно, что у кого-то нету. Да в основном ни у кого нету. В основном ни у кого нету. Даже у вас. Ну, у нас хули, блядь. Все, что было, блядь, все продали надо. Да, я видел вчера последнюю микроволновку. Нет у вас. Ведь мы тебе еще... А у нас все есть. У нас же холодильник есть. Так вот примерно выглядит процедура чистки посадочных мест. Так, подготовили блок к установке новых гильз. Все почистили. Сейчас ждем новые гильзы. На старом оставалось жить тоже не очень долго. Вот такие уже проблемы тут пошли. Исходило бы это все равно недолго. Тут некоторые есть вообще прям здоровые, каверные. Серега, наверное, салатами заказал. Чтобы их забрать так за бесценно. Так что осталось им ходить совсем недолго. Заказали новую гильзу, везут нам новую головку, как новую душную. Так что все скоро будет. Попутно здесь пришлось еще нам перебрать головку компрессора. Так, водитель пожаловался, что у него компрессор не качает. Там, как обычно, все было засрано.
лепестки заклинили в полурабочем состоянии, и поэтому все так было. Поэтому воздух половина качал, а половина перекачивал между собой. Кстати, вот купили мы штатив. Вот спасибо парням, те, кто донатил. Вот такой я купил себе штатив. И пауэрбанк еще где-то должен нам приехать. Это вот на те деньги, что донатили нам подписчики. Надо сказать им большое спасибо.